Всех приветствую, дорогие друзья! Вы на канале Добряковой Вероники, и мы с вами продолжаем, для кого-то начинаем изучение французского языка. Как всегда, мои видео позволят вам разговаривать на нужном французском. Если вы не знаете, с чего начать, то вы можете просто просматривать мои видео каждый день, по несколько или по одному видео, по нескольку раз, столько, сколько вы сможете. Чем лучше, и тем дольше, тем лучше. Соответственно, сегодня мы с вами посмотрим несколько базовых фраз, составим предложение. Как всегда, повторяйте за мной. И в конце я прошу вас перевести с русского на французский. Соответственно, давайте посмотрим первый блок фраз. Чтобы нам сказать на французском уважительно, пожалуйста, мы говорим «s'il vous plaît». Мы можем сказать «s'il te plaît», но для уважительной формы, друзья, мы используем форму «vous». S'il vous plaît, un café, s'il vous plaît. Кофе, пожалуйста. Повторяйте за мной. Un café, s'il vous plaît. Merci beaucoup. Большое спасибо. Merci beaucoup. Большое спасибо за, мы говорим merci beaucoup pour. Merci beaucoup pour votre aide. Merci beaucoup pour votre aide. Глагол comprendre, понимать. Соответственно, чтобы нам сказать «я не понимаю», мы используем форму ne pas, I don't understand, je ne comprends pas. Je ne comprends pas la question, я не понимаю вопрос. До скорого мы говорим à bientôt, мы не читаем букву Т, и переда у нас стоит акцент граф, сильное ударение. До скорого и береги себя. À bientôt et prends soin de toi. Prends soin de toi. Prends soin de toi. Посмотрите, как пишется глагол prendre. Да, береги себя. Prendre, prendre. Мы не используем букву S в конце. Prends soin de toi. Prends soin de toi. Пишем prends, prends. Prends soin de toi. Возможно, он придет завтра. Peut-être, мы используем фразу maybe, peut être. Peut-être, возможно, что, que, qu'il, что он viendra demain. Demain у нас это завтра. Demain, как вы скажете вчера? Hier, hier. Très, très bien. Нужно, либо следует, чтобы. Мы используем конструкцию с глаголом falloir. Это и есть нужным для того, чтобы il faut que. Тебе нужно это закончить. Это используем ça, слово ça. Il faut que tu finisses ça. Il faut que tu finisses ça. Необходимо, нужно, следует, чтобы ты закончил это, ça. Я думаю, je pense, я думаю, что это хорошая идея. Je pense que c'est une bonne idée. Je pense que c'est une bonne idée. C'est une bonne idée. C'est une, да, это есть. Bonne idée. Une idée, идея женского рода. Женского рода. Bien que используем как выражение противопоставления, контраста, хотя. То есть он работает, хотя он устал, он работает. Bien que fatigué, хотя он устал, bien que fatigué, il travaille, он работает. Следовательно, используем фразу par conséquent. Par conséquent. Он опоздал на поезд, il a raté son train. Используем passé composé. Il a raté son train. Par conséquent, следовательно, il est en retard. Il est en retard. Il est en retard. Да, он находится на опоздании. En retard. En retard. Il a raté. Он опоздал. Il a raté. Его поезд. Son train. Son train. Поэтому, следовательно, par conséquent, il est en retard. Il est en retard. Est en retard. Итак, друзья, ваша очередь. Попробуйте теперь сказать кофе, пожалуйста. Un café, s'il vous plaît. Большое спасибо за вашу помощь. Merci beaucoup pour votre aide. Я не понимаю вопрос. Je ne comprends pas la question. До скорого, береги себя. À bientôt, prends soin de toi. Возможно, он придет завтра. Peut-être qu'il viendra demain.
Тебе нужно, следует, чтобы ты закончил это. Il faut que tu finisses ça, tu finisses ça. Я думаю, что это хорошая идея. Je pense que c'est une bonne idée, c'est une bonne idée. Хотя он устал, он работает. Bien que fatigué, il travaille. Он опоздал на поезд, и, следовательно, он опоздал. Il a raté son train, par conséquent, il est en retard. Très bien, on va continuer. Следующая наша фраза на сегодня, тем не менее. Используем слово toutefois, тем не менее. Он хотел прийти, используем imparfait от глагола vouloir. И фраза être malade, быть больным. Соответственно, être в imparfait мы получаем форму était. Он хотел прийти, il voulait venir, toutefois, il était malade. Тем не менее, он был болен. Il était malade, il était malade. Toutefois, друзья, повторяем за мной. Toutefois, тем не менее. Хотел прийти, il voulait venir. Тем не менее, toutefois. Кроме того, un autre. Например, мы говорим вдобавок к тому, что un autre, данный закон защищает права. Cette loi protège les droits. Cette loi protège les droits. При условии, что, à condition que, при условии, что, после него у нас идет субхунтив, à condition que. Я приду только при условии, что ты будешь там. Là. Je viendrai, будущее время, futur simple. Je viendrai, le verbe venir, глагол venir, à condition que, при условии, что tu sois là. Ты будешь там. Глагол être ставим в субхунтив. При условии, что ты придешь, необходимо в данную конструкцию поставить субхунтив. À condition que tu sois là. Друзья, если ваш уровень не доходит до понятия того, что такое субхунтив, потому что у нас есть разные пользователи, в данном случае вы просто заучиваете фразу так, как она есть, и все. Bien. Осознать, понять. Используем конструкцию se rendre, возвратный глагол, se rendre. Если мы видим se перед глаголом, это значит, что он возвратный. Compte de, se rendre, compte de. Например, я осознаю свою ошибку, je me rends compte de mon erreur. Je me rends compte de mon erreur. Ошибка, мужской род. Erreur. Союз и. Например, мне нравится хлеб и сыр. J'aime le pain et le fromage. J'aime le pain et le fromage. И. Он высокий, но застенчивый. Как нам сказать «но»? Используем союз «mais». Il est grand, он высокий, grand, mais il est timide. Mais il est timide, но он застенчивый. Timide, être timide, быть застенчивым. Être grand, быть высоким. Être timide. Parce que, потому что. Я остаюсь дома. Je reste. Глагол rester. Je reste à la maison. Parce qu'il pleut, потому что идет дождь. Parce qu'il pleut. Donc, используем для выражения следствия. Поэтому идет дождь, поэтому я остаюсь дома. Il pleut, donc je reste chez moi. Chez moi – это дома. Chez moi. Il pleut, donc je reste, я остаюсь chez moi. У себя дома. En plus, кроме того. Он умный и, кроме того, étant plus gentil, добрый. Il est intelligent, умный, gentil, добрый. Кроме того, étant plus, il est intelligent, étant plus gentil. C'est pourquoi, вот почему. C'est pourquoi, вот почему. Он много работал, вот почему он добился успеха. Il y a beaucoup travaillé, c'est pourquoi il a réussi.
Обратите внимание, как мы ставим наречие. Мы ставим наречие между вспомогательным глаголом avoir и причастием в прошедшем времени от глагола travailler. Il y a beaucoup, он много, il y a beaucoup travaillé, проработал. C'est pourquoi, вот почему, il y a réussi, он преуспел. Тем не менее, néanmoins, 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 il est malade, он болен, il est malade. Néanmoins, il vient, он придет. Néanmoins, il vient. Et enfin, наконец, с одной стороны и с другой мы говорим d'une part, d'autre part. D'une part, je suis content, с одной стороны я рад. D'autre part, je suis fatigué, я устал. D'une part, с одной стороны, je suis content, я рад. D'autre part, с другой стороны, je suis fatigué. Повторяем, друзья, наш список. Он хотел прийти, тем не менее он был болен. Il voulait venir, toutefois il était malade. Кроме того, этот закон защищает права. Un autre, кроме того, cette loi protège les droits. Я приду при условии, что ты там будешь. Je viendrai à condition que tu sois là. Как мы скажем, я осознаю свою ошибку. Je me rends compte de mon erreur. Мне нравится хлеб и сыр. J'aime le pain et le fromage. Он высокий, но застенчивый. Il est grand, mais il est timide. Я остаюсь дома, потому что идет дождь. Je reste à la maison parce qu'il pleut. Идет дождь, поэтому я остаюсь дома. Il pleut, donc je reste chez moi. Он умный, кроме того, он добрый. Il est intelligent, étant plus gentil. Он много работал, вот почему добился успеха. Il y a beaucoup travaillé, c'est pourquoi il y a réussi. Он болен, тем не менее, он придет. Il est malade, néanmoins, il vient. С одной стороны, я рад, с другой стороны, я устал. D'une part, je suis content. D'autre part, je suis fatigué. C'est très, très bien. Очень хорошо. Итак, друзья, мы завершили с вами данный урок. Соответственно, как всегда, вы можете вернуться и заново пересмотреть данный урок. Я вам желаю успешного изучения французского. Не забывайте оставлять свои комментарии, подписываться на канал. С вами была Вероника Добрякова и до свидания. Au revoir.